серфинг. Можешь Матиза заодно снять. А может оно пройдет, потом опять пойдем купаться? Потому что кораблик прибывает волной. Вон в середине моря кораблик. Вот этого можешь снять, прикольно, дядька загрузил. Ну, багажник Так не что родной. там снимать? Ну, вот что, такие ролики на ютубе пользуются спросом. Что можно как бы снять, что можно перевести на Матизе. Это же самая маленькая машина. Да, что ли? Ну. И под деревом стоит. Или просто такой сильный дождь? Да. Вон грязненький висят. А, ну да.